Здесь все есть, поле рядом с гостиницей, прямо две минуты ходьбы. Вот, поэтому <laughs>, все нормально. И повторюсь опять, что на сборах по две тренировки в день, вот, практически все время плюс игры, поэтому свободного времени особо нет. После тренировки возвращаемся в номера, обедаем и ложимся спать. Вот, вечером, в принципе, то же самое, все только там еще есть восстановительные мероприятия. Про сборную Украины, про одну сборную забыли, потому что мы тоже участвуем на чемпионате Европы. Потому что если взять, посмотреть, как другим сборным, какое внимание пристальное к ним. Вот, и взять сборную России там постоянно. Там не успел кто-то руку поднять, об этом уже пишут или говорят в новостях. Вот, а сборная Украины, честно говоря, вообще практически ничего не написано. Только вот когда главный тренер дает какие-то пресс-конференции или интервью, а так больше нет ни журналистов здесь, не снимают тренировки, то есть вообще нет никакого внимания. На чемпионате мира в Германии было в раз 10 больше. Не знаю, может быть, я, честно говоря, не знаю, какие там бюджеты у телеканалов вот, и у журналистов. Вот, но, конечно, обидно чуть-чуть, потому что, наверное, и люди тоже, и болельщики хотят знать, как сборная готовится, как, в каком состоянии тот или иной футболист и как вообще, где мы живем. Вот, поэтому внимания к сборной вообще никакого. Ну, в принципе, на Украине это очень часто было такое отношение к сборной.